Ready. Okay, good afternoon. My name is Yao Tzu. I'm the CEO and founder of Sensalize, and we are a high-tech company from Israel. Всім добрий день. Меня зовут Яо Цу. Я представляю компанию Sensalize, являюсь ее основателем и главным техническим специалистом. Мы приехали из Израиля. I would like to thank Stoller Ukraine for inviting me here to present to you a little bit about the precision agriculture work that we do. Я очень благодарен компании Stoller Ukraine за то, что она принимает нас и пригласила меня лично презентовать нашу работу в разрезе высокоточного земледелия. Next slide, please. So, here it's in English, I don't know Russian, sorry. Простите, пожалуйста, я здесь шпаргалочки на английском, на русском я не говорю. So we're going to talk about what is the connection between a high-tech company, Precision Agriculture, and Stoller, which is a growth regulator company. Сегодня я поговорю и расскажу вам о том, как мы, как компания, которая специализируется на высоких технологиях, взаимодействует с компанией Stoller, которая специализируется в физиологии растений в регуляторах роста растений. We will talk about what benefits would rise to the farmer from this cooperation. Мы с вами поговорим о том, какие преимущества получат аграрии и фермеры от подобного сотрудничества. I will show a few test cases that we did not here in Ukraine. Я вам покажу несколько примеров подобной работы, которые мы получили, к сожалению, не в Украине, а в других местах. We'll talk about the concept that we are trying to cooperate together, Sensalize and Stoller. Мы поговорим с вами о тех концепциях, на которых мы сосредотачиваем внимание в работе совместно Sensalize и Stoller. And I will finalize my talk by stating the status of our work at the moment here in Ukraine. И в итоге нашей презентации я вам расскажу о той деятельности в Украине, которую мы имеем на сегодняшний день. Next slide, please. Okay, Sensalize and Stoller are two companies. Both of them are leaders in their field, where Stoller is a leader in plant physiology, whereas Sensalize is the leader in remote sensing. Stoller и Sensalize — это две компании, каждая из которых является лидером в своей сфере деятельности. Stoller — лидер в физиологии растений, и Sensalize — лидер в дистанционном зондировании территории. So, using both of the advanced technologies of both of these companies together can give a benefit that is more than using the each company by itself. Применение технологий каждой из компаний совместно может принести очень много преимуществ аграриям Украины. So, whereas Stoller, whereas Sensalize measures the crops. В то время как Sensalize измеряет культуры и растения. Stoller has knowledge and know-how how to react to these measurements and what application to apply. Stoller, в свою очередь, понимает, как реагировать на подобные измерения культур и какие решения, какие продукты применять. So actually, each company supports one another, and the benefit of each company together would be more than the benefit of each company by itself. И таким образом каждая из компаний дополняет друг друга, и вместе мы можем принести больше преимуществ, чем каждая из компаний по отдельности. Okay. Next slide, please. So what would be the benefit to the farmer? И какие же преимущества получат фермеры? Actually, what is the farmer aiming at? He wants higher yields. That's the end of the game. Каковы вообще цели наших фермеров? Они просто хотят более высоких урожаев в конечном итоге. Higher yields would make higher profit. Чем выше урожай, тем выше прибыль. And then, in order to reach this, you have to know the right place to apply the product. И для того, чтобы достичь этой цели, нам необходимо знать правильное, корректное место, как применять продукты. So
So where in the field you have strong plants, weak plants, you wouldn't apply the same amount of application to weak plants and to strong plants. Предположим, если у вас в поле есть растения более развитые и менее развитые, не есть целесообразно применять одинаковое количество продукта и одинаковые обработки на эти разные растения. And each product should know when to apply. If you apply product when it's testing or when it's before. И каждый из продуктов необходимо применять в очень конкретную фенофазу, будь это выбрасывание метелки или, например, фаза В4 в кукурузе. And the last and not the least is to apply it correctly. И также последний из компонентов, но не наименее важный, это применение правильным способом. So actually what we are trying to do here in this cooperation is that we don't want the farmer to deal with all of these questions by himself. Какова финальная вообще цель этого сотрудничества этих двух компаний? Это для того, чтобы избавить фермера заниматься всеми этими сложнейшими вопросами. It's a complex issue where to apply, the amount to apply, and when to apply it. Это достаточно-таки сложный вопрос, сложная задача понять, где, в каком количестве и как применять продукты. And we want to give the farmer this recipe, and even maybe in the future, to apply it for him in the field. И мы хотим предоставить фермеру вот подобный рецепт, как и где, и сколько применять, и, возможно, в будущем даже применять это самостоятельно. Okay, next slide, please. So, I'll just give you a few examples of things that Sensilize does. This is an example of a test case that was run in Israel on corn for checking different kinds of herbicides. Я бы хотела вам привести несколько примеров подобной работы. Здесь вы видите пример нашего исследования в Израиле на кукурузе, когда мы исследовали применение различных гербицидов. This test was run by the Israeli Research Agronomical Research Organization, ARO. Данное исследование проводилось в Израиле компанией, которая занимается аграрными научными разработками. And what they wanted to see that how different weeds react to the different herbicides that they apply. At this stage, the corn were at before. Что они хотели увидеть? Они хотели понять, как различные виды сорняков, как на различные виды сорняков влияют разные гербициды. И это исследование проводилось на фазе В4 на кукурузе. The important thing that I want you to take out from this slide is not which herbicide to use. То, что я хочу, чтобы вы поняли и вынесли из этого примера, это не какой гербицид применять. Но я хочу вам продемонстрировать, что мы можем отметить и разграничить разные гербициды внутри одного поля. And to know that, for instance, in this area you should apply a different amount of herbicides, whereas in the same plot. In this area, you shouldn't apply any herbicide at all. То есть, вот на участках, которые изображены белым, нам необходимо применять большее количество гербицидов в то время, как в границах того же поля, немножко на другом участке, нам не нужно применять никакого гербицида вовсе. So this is one example. Это один из примеров. Another example, much more... common is Следующий пример он более распространен. Which is much more common is using how much to fertilize. So the important issue that I want you to take out from this slide is the ability of Sensilize to reach quantitative measurements. You've seen. Здесь мы хотели бы отметить, что существуют разные подходы к применению удобрений в различных дозировках. И здесь мы хотели показать, что мы можем этому придать количественное значение. You've probably seen these kinds of images
for many times already. Вы, скорее всего, подобные изображения уже очень много раз видели и наблюдали. Where red and yellow are low areas or stressed areas, and green and darker green are fertile areas. На таких изображениях чаще всего желтым и красным отмечены участки, где растения находятся под влиянием стресса, в то время как зеленые участки — это благоприятные зоны для растений. But the huge difference is, if you look up there, and afterwards here in this graph, you would see that we measure milligram per square centimeter of chlorophyll. Если вы обратите внимание на надписи сверху изображения и на вот этот вот график, вы увидите, что мы измеряем здесь количество хлорофилла на квадратный метр площади. And what we did with this group of agricultural consulting company. И чем мы занимались конкретно с этой агрономической компанией, так, консультированием они занимаются? That we built this model about, based on five spots measured analytically in the field. Мы построили данную модель, которая базируется на пяти точках внутри поля, которая измерялась прикладным, то есть традиционным способом. How much quantitatively nitrogen should be applied in the field? И мы выясняли, сколько, какое количество азота должно применяться в этих конкретных точках поля. So the important thing is that people can know exactly how much to apply. It's not a matter of testing. То есть важно в этом всем это понимать, чтобы люди понимали, сколько именно продукта должно вноситься, и именно в этом заключается вопрос, а не в самом процессе измерения. Next slide, please. This is just the last example. These are test plots, a few hundred that we flew over, and in this case it's one of the big seed companies. Здесь вы видите несколько тестировочных испытательных участков. В этом случае мы проводили исследования для одной из крупных семенных компаний. And they wanted to test us in two ways to see if we can make the same score as manual agronomists going in the field and scoring each plot. Они здесь хотели протестировать нас по двум параметрам. Первый параметр — это сможем ли мы дать оценку поля, которая будет соответствовать той оценке, которую дают агрономы вручную, то есть непосредственно присутствуя в поле и оценивая здоровье растений. And the results you can see here below, that this is the score that we get from the air, and this is the score, the manual score that the agronomists gave by scouting the plots. И здесь вы видите итог этого исследования по вертикали. Вы видите оценку, которую дал наш прибор. И по горизонтали вы видите оценку, которую дали агрономы, непосредственно экзаминируя, исследуя поле вручную. The second question that they asked us was, would we be repeatable? Would we do it again and again, and we get the same result? И второй вопрос, который они задали нам, это сможем ли мы повторить этот результат? Сможем ли мы получать такие же точные результаты со следующими повторениями полета? And well, I didn't show that here, but it happened. We measured that again at different hours, at the same day, and got the same result. И здесь этих результатов не приведено, но да, действительно, нам удалось получать настолько же точные данные с каждым последующим измерением поля. So what I wanted to show you from this example is that we can imitate manual scouting. И с этим примером я хотела вам показать, что посредством наших технологий мы можем имитировать, мы можем заменить непосредственное оценивание и исследование полей агрономами в поле. And the second thing is that we can measure it every time, and every time we come to the same result.
И важно также отметить, что каждый раз, когда мы проводим эти измерения, мы приходим к одному и тому же результату. Next slide, please. So this is just a few examples. If you want to see more, I can show and talk to you afterwards. Это всего лишь несколько примеров были. Если вы хотите узнать больше, увидеть больше, с удовольствием поговорим с вами после семинара. So, what is centralized storeware concept to the Ukraine? Итак, в чем же заключается концепция сотрудничества Centralized Storeware в Украине? At the moment we concentrate on one crop, it's corn. На сегодняшний день мы сосредотачиваем наше внимание на одной культуре, это кукуруза. And we found three points along the growing cycle which are important: V4, V8, and V-tassel. Мы выделили три фазы развития растения, которые являются очень важными, критическими для этой культуры. Это V4, V8 и выбрасывание метелки. What we want to do is we want to fly over the fields at these three stages and give recommendation of stolen products to apply on the field at these stages, amount and their distribution in the field. Идея, целью данного эксперимента заключалась в следующем. Мы облетаем эти поля на соответствующих фазах роста и даем рекомендации о внесении продуктов компании Stoller, в каких дозировках и в каком количестве, в каком объеме их необходимо вносить. Moreover, the imagery to pinpoint the anonymous, the local or Stollers to weak areas in the field. Мы также занимались тем, что в поле мы отмечали нездоровые участки, не совсем активно развивающие участки с помощью местных агрономов или с помощью агрономов компании Stoller. And in the end, not at that stage, but maybe in the future, we want to do also the application in the field. So actually the farmer wouldn't have to have this burden on him. И по итогу наших исследований, в конечном результате, у нас также будет возможность самостоятельно и проводить эти обработки. Таким образом, у фермера не будет этой нагрузки иметь дело с сложностью всего процесса. So this is the concept that we are drawing for the Ukraine at the moment. И именно на вот этой концепции сегодня мы концентрируем наше внимание в Украине. Next slide, please. So, what did we do in the last months here in Ukraine? Итак, что, как именно мы внедряем этот проект в Украине? We started a cooperation with one of the best after UAV companies in Ukraine, Начали партнерские отношения с одной из лучших компаний в Украине, которые предоставляют беспилотные летательные аппараты. Это компания Meridian. They have a very military-grade UAV, which is very reliable. У них есть очень хорошее оборудование, это дрон, который построен по военным стандартам и который является очень надежным. Press Meridian, please. Не могли бы вы, пожалуйста, кликнуть на Meridian, на надпись? So this is their UAV. Здесь вы видите их беспилотный летательный аппарат. It, the important thing it is that here in the Ukraine you have large fields. Что важно отметить, в Украине здесь очень большие по площадям поля. And you need a UAV that can acquire imagery of this large field in one flight, or two fields in one flight, or three. И нам необходим был дрон, который был бы способен облетать эти и получать изображения данных полей в один полет и, возможно, даже два поля за один полет. And that's why this is 120 minutes flight duration of this UAV. It can fly
beyond visual line of sight, which makes it possible to fly these big fields in less flights, be more efficient. И в этом разрезе я хотел бы отметить длительность полета данного дрона. Он может без приземления летать 120 минут, что важно для такого размера полета. We integrated our sensor, the Robin Eye, into this UAV. If you saw this white envelope on the UAV. Мы также интегрировали наш сенсор, который называется Robin Eye, в данный дрон. Вы могли наблюдать эту ячейку, такую белую, как конвертик, на предыдущем изображении. And this summer we're running test flights over three farms, cornfields, in three locations here in the Kyiv area. И в этом году, этим летом, мы проводим тестовые облеты трех полей, трех кукурузных полей на трех хозяйствах в Киевском, в Киевской области. In parallel, we are also scouting the fields with the stellar agronomists. Параллельно мы также проводим обследование полей с помощью агрономов компании Stoller. And we're trying to generate a model of how much application to apply of the Stoller products in the field according to the state of the plants. И вот мы пытаемся вывести правильное уравнение, правильную модель, сколько же продуктов необходимо применять в зависимости от текущего состояния в полях. I'm not going to talk about what actually I'm good at, which is a technical issue in this talk. About the technical issues of the software and the sensor. If someone wants to talk to me about that, I will be glad to talk to him afterwards. I don't think it's interesting to everybody in the audience. На сегодняшний день я в этой презентации не буду концентрироваться на том, на чем я действительно специализируюсь. Это технические моменты, технические характеристики данного сенсора. Если кому-то интересно, кто-то интересуется этим, пожалуйста, подходите, я с вами с удовольствием пообщаюсь после семинара. So next year, what we want to do is to validate the models that we are building this year. В следующем году мы планируем разработать и расширить все те модели, которые в этом году мы только тестируем. And start commercial sales of I don't know how many, we didn't decide yet, fields/farms for early birds adapters. И мы уже хотим постараться внедрить в коммерческом плане данный проект, пока не можем сказать вам на скольких локациях, но мы планируем это сделать. And the last thing that we plan to do in 2019 would be to apply start application of Stoller products from the air in low dosage. И также в следующем году мы планируем начать тестировать применение продуктов Stoller с помощью воздушных обработок с беспилотных летательных аппаратов. And that's it. Next slide. И на этом... How the sensor looks. Здесь вы можете просто увидеть, как выглядит сенсор. That's it. Thank you very much. На этом все. Пожалуйста, перейдите на последний слайд. Всем огромное спасибо за внимание.